сражениях Великой Отечественной Войны Выполнение специальных задач В Афганистане и в зонах вооруженных конфликтов Воздушно-десантные войска Покрыли себя неувидаемой плавой Каждый десантник Наполовину разведчик Говорил легендарный командующий Воздушно-десантных войск Василий Филиппович Маргелов Разведчики выполняют боевые задачи По сбору данных о противнике Местности и погоде в районах предстоящих действий основных сил десанта. Основными способами сбора данных являются наблюдение за противником, проведение поисковых действий, налетов и засад. этой группы по налету на пункт управления противника. Сущность налета заключается в скрытом выдвижении к объекту, его до разведки и молниеносному нападению. В ходе налета захватываются пленные и документы, а наиболее важные, а наиболее важные элементы объекта выводятся из строя или уничтожаются. За каких-то два года из вчерашних юзов... Сейчас бы могли наблюдать, какой на разведчики с использованием технических средств проводили доразведку объекта. Выполнение задачи разведки требует отличного состава. Отличной физической подготовки. Решительности. Дерзости и сбегал. Хорошего знания вооружения и техники иностранных армий. Умение владеть как теми видами оружия, стоящего на вооружении разведных подразделений, так и армии вероятного противника. Ребята, нужно очень землю, ребята, чтобы небес, как приближением к объекту противника разведчики осуществляют занятие исходного положения для нападения на объект для достижения эффекта внезапности при нападении на объект по его элементам наносится огневое поражение из всего стрелкового оружия. Охрана объекта уничтожается огнем снайперов и пулеметным огнем. После нанесения огневого поражения группа захвата слезает с противником и завершает его уничтожение, используя ручные гранаты и рукопашные схватки. Оставшиеся живых захватывается в плен и вместе с захваченными документами доставляется в расположение своих войск. воинов, они выполняют сложнейшие элементы. После выполнения задачи разведчики отходят в заранее назначенный район сбора, где осуществляется посадка на захваченное транспортное средство и отрыв от противника. Аплодируем вольным десантникам за прекрасное выступление а теперь привыкайте ребята к десантным, а теперь привыкайте.